Всем привет! Посмотрите, как уснул ребенок. Мы с ней читали книжки, прочитали полностью вот эту, которую в Одессе купили, все сказки, прочитали немножко из этой. А потом взяли про животных, она сказала, я буду сама листать. Я на что-то листала, я смотрю, тишина. Накрылась книжка и уснула. Еще ручка только держит, видите? Как же мне тихонько собрать? Еще своим зайчиком и держа книжечку. Все забрала. Чудо маленькое. На странице с пауком уснула. Говорила мне, спасли муравьишку, спасли. И заснула. Костя тем временем у Кати все это время лежал, у него разболелся затылок. Как ты себя чувствуешь? Да уж нормально, в принципе. С утра помогает. Хочешь с Алисой пойти поспать? А ты куда? Уборку пойду делать. Спать, давай. Выгоняйте, короче, я понял. Занял папа тут твою комнату, да? Катя пока со щенками занималась, пока Костя тут лежал. Товарищ, ты как всегда наверху, а ну посмейся еще. Я хочу спать. Ой, чуть не распластался от радости. Какая Китя, это птичка. Твоя птичка. Усу смотри. Как хорошо. Скоро спать с тобой будет, прикинь, ты спишь, он прилетает Да нет, и на тебе засыпает. засыпай. Он уже на стол спускается. Ну, когда клетка устала остыть, я буду ее переставлять постоянно. Катя говорит, что Проша взял себе манеру вот эти ее вешалки скидывать вниз. У него это развлечение такое, он тут садится и начинает их скидывать. Настя тут тем временем занимается. У тебя завтра во сколько пары? Мне завтра нет пары. А, ты наперед? Мы завтра с Катей к зубному. Тебе не надо? Нет. Маха у вас тут совсем пристроилась. Махончик, ты что это за предательство такое? Плед понравился. И Масянечку спит. Масюня. Я сейчас здесь буду прибирать. Тут Алиска поигралась перед тем, как уснула. Я сейчас буду складывать конструктор. Конструктор классный, но такой она, конечно, за собой не убирает. Его достаточно сложно сложить на место даже взрослому человеку. Вот, но она им играет. То есть уже не зря он был приобретен. Ребенок им пользуется. Все, я все сложила. Вот так вот у меня получилось. Немножко почистила ковер. Пришла к выводу, что надо срочно в химчистку отдавать. Чистила просто щеткой с мылом. Ну, считаю, что, конечно, надо, чтобы Костя отвез. А так, в целом, хорошая игровая зона. В очередной раз убедилась, что все-таки не зря ее здесь сделала. Так, смотрю, очень удобно. А я сейчас буду купать нашу улиточку. Она уже такая гигантская стала, просто огроменная. Видите, ползет по моей руке. Смотрите, даже вверх по руке ползет. Преодолевает все препятствия. О, мордашки. Она обожает купаться. Видите, сама поворачивается к водичке, сама засовывает голову под воду. Я ее, правда, всегда отодвигаю, когда она слишком под воду засовывается, бо боюсь, чтобы она не утонула, не захлебнулась. Но она все время лезет сама под струю. Мама, смотри, у меня тоже улитка. Ух ты, Алиска, какая классная у тебя улитка. Смотри, а это улитка. А это улитка, мама, а это улитка сыночек. Да. А это улитка сыночек. Он очень мамой. Да, ты ей сыночка слепила, да, моя хорошая? Красивая, смотри, улитке понравился. Видишь, как она смотрит? Ей нравится. Да, прикол, конечно, Алиса нашей улитке сыночка слепила. Ты что, нырнуть туда хочешь? Что у меня забивается раковина. Надо будет завтра прочищать.
Все, накупались уже или еще? Я делаю ей потоньше строечку. Вот такую. Ох, и суется под водичку. Ох, и любит. Я сейчас у Литочки меняю наполнитель. Можете себе представить, что когда я кипятком залью вот эти вот кружочки и квадратик, здесь будет половина контейнера, настолько оно разбухнет. Щенки взяли манеру спать прямо возле входа. Вот заходишь в двери, и вот так вдвоем они лежат. Это сейчас на удивление, да? Ты на удивление. Что-то мне сейчас пришло в голову Тоби имя. Вот так посмотрела на него и пришло в голову Тоби. Ты же не Тоби? Или ты Тоби? Или ты Умка? Уже мы склоняемся к Умке. Я не знаю, когда мы нормально уже имя ему дадим. Ну какой он пончик? Ты не пончик, ты Умка, да? Может уже Умка оставить? Или будешь Тобик? Тоби, Тобик. Малыш, малыш. Ты маленький. Спатоньки хочешь? Спаточки хочется. Ой, прибалдел, засыпает. Ты бы, наверное, в обнимку со мной спал, да? Масенький. Масенький. Так, закипает у меня уже чайник. Не совсем мне нравится то, что они спят вечером, а не ночью. Костя пока сидит с улиткой. В общем, я кипяток туда лить, конечно, не буду. Я буду в кастрюльке это дело делать. Потом еще надо дождаться, пока оно остынет. Не так это быстро получается, как хочется. Смотрите, как сейчас в размерах увеличивается. Прям на глазах. Переверну и еще с этой стороны налью. Даже не заметила, что фотоаппарат запотел. Мах, тебе интересно? Села, наблюдает. О, как уже увеличился, уже в несколько раз. Был квадрат, а стал куб. Видите? О, что-то щенок так храпит. Может быть, простудился? Слышите? Я вообще не знаю, нормально ли, чтобы собака храпела. Сегодня позвоню, кинула, спрошу. Дам послушать. Люди-то, в принципе, тоже храпят иногда. Но мне кажется, что это скорее носик забитый. Все, вот квадратик уже растворился. Пол большой кастрюльки. Теперь сюда же кружочек. Я уже спать сижу, хочу, не высыпаюсь со щенками и с батоном, с их режимом странным. А дела еще куча. Нам еще в магазин надо ехать. Мы за весь день так и не успели за продуктами. Не знаю, либо рано утром поехать, либо сейчас.
Катя завтра еще к зубному записана. Я не знаю, как завтра совмещать кучу дел. Не хочется. Да, улитки этого явно хватит. Еще и 2 кружочка осталось. Я думала все 4 заливать. А ей хватило 1 кружочка, 1 квадратика. Теперь это сейчас остынет до конца. И все. Там ей положу еще мох. Мне Костя уже отдал улитку. Я немножко на нее побрызгала. И она сидит у меня на ноге, пока это все остывает. Я его, чтобы быстрее остыло, вот так делаю. Это кокосовый наполнитель, это не земля. Он достаточно приятный на ощупь. И пахнет интересно. Алиса там прыгает на батуте, слышу, под мультики. Я уже пересадила улиточку обратно. Сейчас посыплю кальций-смесью и кабачок. Такая у нас кальций-смесь для нее. И все. И муха еще сейчас добавлю, да. Что, красавица? Смотрите, какая она красивая. На ночь йогурт и кот Леопольд. И вообще Алиса собралась спать на батуте сегодня, попросила подушку. Мама, смотри, я вот пришел.